и вот белая лошадь. А давайте вот так вот. Льдом и холодом облита, ноги вытянув, лежала улица. И в нее, вонзая копыта, лошадь бежала, белая, как курица. Лошадь белая и на площадь вдруг свернула, бежит по кругу. Черепа булыжников висок к виску, а лошадь им в темечко, и они еще ближе друг к другу. Взрывает снег подковами лошадь белая, белый снег. Крыши сбиты набекрень, сосульками окованы, и сопровождает эхо этот бег. Эхо пропало на мостовой, лошадь к Неве подошла. Кто-то ей крикнул: «Тррр, глупая, стой!» А она по ступеням на лед сошла и пошла, только тише. Стайка снежинок над холкой кружилась, не заметили набекрень сбитые крыши, как она потерялась в белом, растворилась. А когда весна рвала в клочья лед, и первый пароход шел на полном ходу, кто-то крикнул: «Смотрите, какая глыба плывет!» И увидели чаек и белую лошадь на льду. За время написания стихотворения ни одно животное не пострадало.